Я не унижусь пред тобою, ни твой привет, ни твой укор не властны над моей душою. Знай, мы чужие с этих пор. Ты позабыла, я свободы для заблуждения не отдам. И так пожертвовал я годы твоей улыбке и глазам. И так я слишком долго видел в тебе надежду юных дней, и целый мир возненавидел, чтобы тебя любить сильней. Как знать, быть может, те мгновения, что протекли у ног твоих, я отнимал у вдохновения. А чем ты заменила их? Быть может, мыслью небесной и силой духа убежден, я дал бы миру дар чудесный, а мне зато бессмертие он. Зачем так нежно обещала ты заменить его венец? Зачем ты не была сначала, какою стала, наконец? Я горд, прости, люби другого, мечтая любовь найти в другом. Чего бы не было земного, я не соделаюсь рабом. Чужим горам, под небо юга, я удалюсь, а может быть. Но слишком знаем мы друг друга, чтобы друг друга позабыть. Отныне стану наслаждаться, и в страсти стану клясться всем. Со всеми буду я смеяться, а плакать не хочу ни с кем. Начну обманывать безбожно, чтоб не любить, как я любил. Или женщин уважать возможно, когда мне ангел изменил. Я был готов на смерть и муку, и целый мир на битву звать, чтобы твою молодую руку, безумец, лишний раз пожать. Не знав коварную измену, тебе я душу отдавал. Такой души ты знала ль цену? Ты знала, я тебя не знал.